сказкою. Какая со мной оказия приключилась? Отстал я от вас, забираю в бок и в бок. Вдруг вижу, прыг-скок, прыг-скок. Лисица. Заяц. Белка. Я ведь зверь. Я за ней, она от меня. Добралась на самую маковку. Сидит, не шелохнется. Я ветки раздвинул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни белки. Эх ты, Ивашка, серый сермяк. Иду дальше. Вдруг слышу в траве. Тр-тр, шар-шар. Гадюка. Нет. Жаба лупоголовая. Нет. Куница. Я за куницей. Она от меня. Она вправо, я влево. Она вдоль, я поперек. Лук натянул, стрелу пустил. Зуб! Ни стрелы, ни куницы. Эх ты! Зуба неосторожная! Соня, грузина! Глядите, братцы! Вот ты, Ивашка, серая сермяшка. А теперь несите мою добычу домой, а я еще поохочусь. Thank you.
не делать. Я вам женитесь, со своей хозяйкой взыскивайте. Женитесь? Жениться дела бы тебя будет. Женишься раз, оплачь себе. Много выбирать, женатым не бывать. Отцу не перечьте. Сказал, отрезал, а я вам боль не стряпу. Во! Жениться – беда. Нет, женимся. Из голодухи же нам помирать. Забирайте лук, сыновья, да пойдемте за околицу счастье пытать. На чей двор стрела упадет, там и невесту сватать. Пойдем, что ли, брат Агафон? Ну что ж. Пойдем, брат Антон. Ищи путь дорогу к невестину порогу. Молод еще, молод!
Аннушка. Ну, иди, ищи свою суженую. Хорошо ли доехали, Велиндряс Свет Петровна? Тряск и пыль. И растрясло ли вас, милая Савишна? Притомилась. Жарища, духота, ужас.
невеста. Краше солнца. Яснее месяц. Скользкая. Холодная. Она хоть и болотная жительница, а у нас всем почет равный. Никак она плачет. Лягушка вроде человека. Слезы проливает. Не плачь, горемычная. Я тебя в обиду не дам. А теперь принимайтесь за хозяйство, невестовки. Как за хозяйство? А свадьба когда же? Должен я наперед испытать, годные ли вы мужикам жены. Работать умеете ли? Забирайте коз, сыновья, пойдем лох косить. Ночь будет светлая. А вы, невестушки, принимайте за работу. Пшеницу сожните, да в коп на снопы уложите. А поутру и нас встречайте. Алла. Что старик-то сказал? Что? Годимся ли мы в жены мужика? Как у него язык повернулся? Ух, вас старый. Пшеницу жаль. Да я сроду работой руки не тревожила. Мухомор с моря себе. А у меня приданого полный сундук серебра. А подушки легкого пуха лебяжьего. Дай пощупать. Дай сначала в сундук взглянуть. Лгунья, у тебя в сундуке ничегошеньки нет. Я хотела!
это? Деревья? Откуда? Божья душа! Уж не обратилась ли лягушка в деревья? Показывайте невестке работу. Корить вас или хвалить? Глаз не смыкали, всю ночь трудились, рук не покладая, спинушки не разгибая. Вот наша работа! Вот наша работа! Ай да невестушки, ну и хозяюшки. Нынче же свадьбу справим. Невеста твоя, Василиса, похитил меня змей Горыныч. Разгневался, что не пожелала стать его женой, обратил лягушкой
и велел 3 года на болоте жить. Скоро сроку конец. Да злоба людская помешала. Они вот кожу мою лягушечью сожгли. И должна я опять в полон воротиться. Не видать нам с тобой счастья, Иванушка. Не страшись, девица. Я защита тебе. Так вот оно что. Невест своих проводите, да так, чтобы в другой раз не захаживали, седину мою не позорили. Сынок, выпала тебе доля горькая. Не смирюсь. Не отдам Василису лютому змею. Хоть на дне морском сыщу девицу. Мыслимо ли дело со змеем совладать? Или нет на него погибель? Об этом... Разговор особый, сынок. За 3 9 земель в обору дремучем 3 дуба могучих растут. И как 3жды прокукует кукушка, ищи у тех 3 дубов колодец на дне того колодца. За дверью дубовой, за замком пудовым, закрыт меч-кладенец. Да только к замку тому ключ надобен. А где же он, тот ключ? Про то народ ведает. Походи по свету, поспрашивай у людей.
тяжело мне расставаться с тобой, Иванушка. Да ведь на тебя не удержать. Здорово, добрый молодец. Куда путь держишь? Куда путь держу? Про то сам знаю. Ну, садись. Гостем будешь. Нужен мне ключ, чтоб к замку Пудовому подошел. Не можешь ты его выковать. Кому мир ума не дал, тому кузнец не прикует. А зачем тебе такой ключ понадобился? Я тем ключом хочу меч-кладенец добыть, чтоб со змеем Горынычем биться. Ты какой? Ключ ко всем замкам, бесстрашное сердце. А вот послушай, что народ сказывает. Ключ тот хранится в яйце золоченом. Яйцо золоченое у птицы сизой. У птицы сизая в сундуке хрустальном. А сундук хрустальный на сосне высокой. Спасибо тебе на добром слове. Прощай. Не пойдешь замуж за змей Горыныча? Нет, не пойду. Дура, девка, гляди, какая жизнь тебя ждет,
или его воле покорись.
Какая нас? Сердце-то на волю рвется. А ну, пойдем, пойдем. Thank you.
Иванушка, уж не чаялась видеться. Одну ночь мне только и осталось жить. Змей Горыныч завтра чуть свет прилетит. Баба-яга свадьбу готовит. Ничего, Василисушка, до утра управимся. Мне бы только колодец искать. Колодец, сказываешь? Уж не тот ли колодец, что баба-яга в лопухах прячет? Где он? Вон там. Ищи. Русскому духу. Ну, смотри, коль ты меня обманываешь. Ягодка. Вот тебе убор венчай. На, одевай, завтра свадьба твоя со Змей Горынычем. Спасибо, бабушка. Какой красивый убор. Что-то ты покорно больно. На себя не похожа. Ну, одевай. Чтобы завтра все было готово. Беги отсюда, Иванушка. Ждет тебя здесь смерть лютая. Ничего, Василисушка, как трижды покукует кукушка. Пора. Эта ночь все решит. Не поминай лихом, коли что. Прощай, Иванушка. Прощай. Прощайте, Мишки. Thank you.
нее! Так-то на лучше. Ивашка твой. Где он прячется? Говори! Молчишь, то равно выпытаю. Не я, так огонь тебе язык распяжет. Ивашка, серый сильный. Нам бы поспеть до света. Ну, Сивка, скачи, копыт не жалея. Когда паленым-то запахнет. Вот ты, Змей Горыныч, сам летит. Thank you.
Ленька! Не бывайте этому! Полипарк! Пропадай ты в полном! Засельщина. Иванушка! Ну, а теперь пора домой, на родимую сторонку.